И что делать, чтобы решить эту проблему? Как вы слышали, этот звук неприятный, нервирующий. Вот здесь открывается вот такая крышка есть сбоку, как и на другой педальке. Вот она здесь. Она открывается при помощи ножичка или еще чего-нибудь такого. Осторожно только. И педальки ходят ходуном, да. То есть не шип, а сама педаль. Она так задумана. И смазка когда-нибудь заканчивается. Поэтому заливаем. Например, у меня было вот это средство, я его использовал раньше, чтобы немножко смазать шипы для speedplay. В том числе по инструкции также стоит, что там нужно смазывать это все дело. И я это делал с тех времен, вот эта смазка осталась. Это обычный вакс для цепи. Не знаю, я залил, перевернул велосипед, и теперь все довольно-таки тихо.